На сегодняшний день в Петровском аграрно-техническом колледже обучается более 160 студентов. В основном здесь готовят специалистов, востребованных в сельском хозяйстве. Тракторист, машинист широкого профиля, водитель категории БЦ, повар, далее швея, далее секретарь, референт и газоэлектросварщик. Они не только на селе востребованы, мы готовим и водителей, водители сейчас везде востребованы. Учебное заведение работает с 1958 года и является одним из старейших в нашем регионе. Для учащихся школ в этот день провели экскурсию по кабинетам, рассказали будущим студентам об истории колледжа. Казыбек Абдугапаров – без пяти минут выпускник Петровской средней школы. Планирует поступить в колледж и стать будущим водителем. Я всегда мечтал стать водителем. Мне нравится водить машину. Хочу обучиться сразу нескольким категориям. Выпускники колледжа после окончания учебы без работы не остаются. Квалифицированные трактористы, водители, швеи, агрономы трудоустраиваются в крестьянские хозяйства ТО области. Хорошо налажена связь с местными сельхозформированиями. Один из постоянных социальных партнеров ТО Столыпинская. В течение года здесь проходят практику порядка 70 студентов. У нас есть своя мастерская, ремонтная имеется техника, имеются специалисты, где люди работают. И ребята принимают участие на ремонтных работах, это в зимний период, летний период. Значит, весенний летний период посевная, сенокосная уборка, уборка урожая. Для гостей в этот день был организован концерт. Анна Куликова, Манжол Нуртазина, замаджантурин, ак Акпарат.